25-го года я стою на набережной. Коса Балтийская и дальше продолжающаяся как Вислинская. Ну, знатоки утверждают, что это не канал, а пролив все-таки. То есть естественный пролив. Создан природой. Ветер сегодня сильный, поэтому часть моих комментариев может быть не слышно. Не знаю. Вот. Сегодня порывы ветра на берегу говорили до 24 метров в секунду. Вот. Что у нас здесь? Вот этот такой бирюзовый, светло-бирюзовый, это пост низ, пост наблюдения и связи. Ну, тут жилые дома. Я сейчас во дворы немножко углублюсь подальше. Так сказать. Ну, я сюда не для моря. Немного пройду, что успею снять, что получится. Не знаю, сейчас меня слышно порывы ветра и, вероятно, мой голос в сторону. Да ладно, я буду, наверное, если буду так вот в объектив говорить, то там где-нибудь во двориках. Ну, сейчас я зайду вот в эти дворы. Ну, немного покажу вот эти внутренние дворы. Интересно их посмотреть. Все дома немецкие. Тут была у немцев база военно-морская. Дела. А я сейчас вот так бочком пройду. Это трибуны, где парад проводит военно-морской. Вот я вдоль этого дома иду. Там заверну налево. Ну, в Балтийске, тут я тут служил долго. Что так его знаю. Неплохо относительно. Он, конечно, очень сильно изменился с тех пор, когда, ну, как сказать, особенно там начал в 2000-х меняться. Да и в 90-х тоже пошла эта тенденция. Вот, его открыли, во-первых, он был закрытым городом. Вот сюда ломанули туристы. Вот 90-х сюда, ну, где-то открыли его, наверное, в конце 90-х, я точно уже не знаю. Немцев много приезжало, которые тут родились, тут вот, такие старенькие. Потом немецкая волна схлынула. И город стал, ну, не то что туристическим городом, да, но открытым для посещения туристов. И иностранных в том числе. Вот это, этот двор показал с одной стороны, а сейчас вот с другой стороны. Вот он. Тот дворик, с которого я начинал. Сейчас вот у меня небольшой будет репортажик. Относительно, конечно. А потом посмотрю, получится или нет. Дальше что-нибудь снять. Это все территории, прилегающие вот к посту вниз. Такие военные территории. Они имеют формат полисадников. Тут что-то делают, наверное. Строят, скорее всего. Улица Головко. Ну да. Генерал Головко. Ну тут можно посмотреть вот эту немецкую архитектуру. Ее подремонтировали. Когда город был закрыт, он такой серый был абсолютно. И дома не очень, так сказать, отличались ремонтированностью. Вот типичный такой. Типичная немецкая площадь такая небольшая.
Красное и белое. Винишко. Так. Да, ветер сильно задувает очень. Ну вот тоже красный. Это бывший дом балтийских моряков. Ну там срочно танцы, там все прочее. Кино. Сейчас он вроде ремонтируется. Я, честно, к нему сейчас не подходил, не видел. Это вот музей Балтийского флота открывается. Такой домик, а там бывшая немецкая кирха, и там наш храм православный сделали. А здесь такая площадь славы. Меня может сдуть. Ну, так вот, да, перспектива, там вот маяк выглядывает, Балтийский красный. Дальше я снимать не буду, там есть причина. Не секретная, другая причина. Все, ну вот. Если что получится, еще заснять, засниму. Ну, попробую.